любил ее. Я знал, что не она поймет поэт, что на язык души душа в ней без ответа. Чего ж безумец в ней искал? Зачем стихи мои звучали ее восторженной хвалой и малодушно возвещали ее владычество и плен постыдный мой? Зачем верял я с умилением ей все мечты души моей? Туман упал с моих очей, ее бегу я с отвращением. Как омраченные вином, мы недостойному порою жмем руку дружеской рукою, приветствуем его со складленным лицом, красноречиво изливаем все думы сердца перед ним, ошибки темное сознание храним, но блажь досадную напрасно укрощаем умом взволнованным своим. Очнувшись, странному забвению дивимся и незаконного наперстника стыдимся, и от противного лица его бежим.